Выводят Яроша как организатора правосектора, выводят боевые составляющие. И вот тут моя гипотеза, а что если произошла отмашка на ликвидацию как организации правосектора? диверсійно-терористичної організації, яка готувала в Києві, Харкові та інших містах ряд резонансних терактів з метою дестабілізувати ситуацію в Україні. От, понимаете, мы сейчас обвиняем Россию, что она лжет ну, такими лебельсовскими, да. но в данном случае мы видим элемент того ж самого. То да есть Даже дается ложь, которая на голову не налазит, ну, да, и в нее, соответственно, начинают победить, верить в заявление. ну, Яроша, да, по поводу, ну, как же, ну, все знают, что ну, лесник, зубы 90-х годов. Ну, вот, например, хочу привести слова погибшего совсем недавно друга Семена, командира отдельной тактической группы имени Воловика, да, которого вот неделю назад хоронили. И в одном из своих интервью, буквально месяц, месячной давности, друг Семен сказал, что такой человек, как Лесник, сделал столько на передовой из за, -за линией фронта, что называть его там, террористом, ФСБ, агентом, это могут либо идиоты, либо провокаторы. Дмитро Ярош. Ця людина є провокатором. Не ця людина насправді керувала довгі руки організацією. Організацією керував куратор. Куратор Дмитро Ярошем. Который выводил, дал согласие на Беркут, блин Дал согласие на убийцу Авакова, который убил Сашка Билова соучастник в убийстве И он к нему претензий не имеет Тот, который вывозил, блин, ментов с Майдана Тот, который делал Цареву коридор, блин Тот, который обещал пацанам, блин, что будет оружие И обманул их, блин, а пацаны остались в огне, блин Тот, который знал, что аэропорт сдан, блин и от там оставались пацаны еще наши. Мы с коллегами-аналитиками на самом деле эту ситуацию разбирали где-то вот как раз ну, по свежему следу, как только это э, случилось. У нас сразу была гипотеза, что это, естественно, спецоперация. И спецоперация э, как раз против тех э, с, ну, бойцов правосектора, которые как раз бескомпромиссный, что ли. Вот такой уточняющий вопрос. Насколько э, ваш э, побратим, да, насколько он был действительно несговорчив, вот, скажем там, с властью и вот именно с Ярошем? Он особисто настроил чувство и керевництво против Яроша, э, капал им на миски, что нужно переходить на радикальнейший шлях. Заявление ну, Яроша, да, по поводу, ну как же ж, ну, все знают, что ну, лесник Трезубец 90-х годов. То есть Ярош в своем интервью, там написано, он познакомился с Олегом Мущелем 2014 год. Он был знаком с ним 1996 года по Трезубу. Также хочу обратиться и сказать мнение лесника по поводу Яроша. Большое спасибо Олене Белозерской за поддержку и правду, которую она сказала. Это правда. Лесник никогда не был за Яроша, так как он знал, что это агент, засланный так же, как порубив самооборону, так же этот и в правый сектор. Но этот еще раньше был заслан в Трезу. А теперь, почему Лесник вышел с базы Дуг? лесник вышел с базы Дуг, потому что его жизни угрожала опасность. После случая с Севолодом Воловиком, который предоставил проект Ярошу по захвату Спартака для того, чтобы удержать аэропорт, и впоследствии прошла утечка информации, Спартак начал укрепляться, превратился в укрепрайон. район. После этого Севолод Воловик самовольно нанес удар по Спартаку, вернувшись под обстрела. После этого Севолод Воловик был подорван на растяжке в одном из похождений в разведку. Дабы избежать такого же, лесник был вынужден покинуть базу Дука. Но лесник также предоставил проект по захвату Донецка, исследовав развед, разведывательно место дислокации, высадки войска, за, заход с тыла, в то время, когда было меньше тысячи боевиков в Донецке, и нанести удар с тыла по противнику, который был сосредоточен на Песке. После этого этот проект был передан Ярошу, и Ярош провел нараду. После разведки лесника, лесник узнал, с кем Ярош проводил нараду. Ярош проводил нараду по этому поводу с Турчиновым и Свецунюком. И я ни в коем разе не сомневаюсь в том, что говорил лесник. И верю, что это правда. Вот почему лесник покинул базу Дуг. Он вышел, просто вышел с поднаблюдения Яроша, того сексота, который долаживал все вот этой вот внутренней оккупации. Это конкретно агент этой же системы в рядах добровольцев, которые искренне и истинно воюют за Украину. Это тот, который вышел сейчас с правого сектора и вывел своих людей для того, что, чтобы нанести удар по правому сектору. Знаете лишь одно, только лишь в Украине прозвучит объявление, что правый сектор является террористической организацией. Знаете одно, это голос Кремля, и он уже внутри. И еще хочу обратиться ко всем в правом секторе людям, знаете, приближается час испытания. испытание действительно не просто изгнанием там с правого сектора, обливанием грязью, а именно голосом Кремля э, изнутри Верховной Рады с Украины. Крысы бегут с корабля со своими прихвостнями и всеми теми, которые лепили интриги, набивали карманы свои деньгами, на крови наших ребят и пацанов, они все сейчас побегут в свое уда. Это говорит о том, что корабль пытается потопить. Это люди, предатели Родины, предатели Украины, зрадники державы, украинской нации. Эти люди в военное время подлежат только расстрелу. Вот і є істинна чистка в рядах правого сектора, чистка огнем, іменно огнем. Тому прошу всіх правосековцев соблюдать повне спокойствие, віру і уверенность. Це наша держава, це наша Україна. Ми перемогли на Майдані, переможемо і тут. Для нас ворог не може бути сильним, для нас ворог може бути мертвим. Поэтому я уверен 100%, что мы выиграем эту войну, что мы проведем организованно антитеррористическую операцию по внутреннему оккупанту, не дадим уйти ни одной из крыс, и суд приблизится ко всем им. И за кров побратымов мы помстимся. Не так, как эти крысы, которые убегают, плюют на все и служат зрадникам. Поэтому будьте уверены непоколебимы, стойте в рядах истинного правого сектора. Слава Украине во веки веки.